Привет, ребята. Долго я не снимал никаких роликов. Честно скажу, желания не было. Иногда читаешь эти комментарии, всякое желание отбивает. Но если кому не нравится, да не смотрите, елки-палки, ну что вы, зачем вы себя утруждаете? Вот если вы считаете, что я ерундой занимаюсь, ну переключите на другую программу, на другой ролик, который вам интересен. Я делаю так, как я считаю нужным. Ну, кто принимает, на здоровье, кто нет, извините. И вот сейчас у меня такая оказия случилась на Дастере, на моем 21 год. Ноябрь я ее покупал. Сейчас пробег 30 тысяч. Недели 3 назад появился скрип. Скрип слева сзади, в районе багажника с левой стороны, если по ходу смотреть. Скрип такой похож, вот знаете, когда пустое металлическое ведро несешь, ручка металлическая и ведро металлическое. Вот ручка болтается, ведро, и ручка скрипит в этих ушках. Вот такой же скрип, только сильнее. Я сразу подумал, ну такой скрип что может издавать? Реактивные тяги. Когда болт прослаблен, внутренняя втулка крутится на пальце, по ушкам елозит. Я сразу пытался подтянуть, но вороток был где-то сантиметров 40. В общем, я даже болты не стронул. Затянуто все. Я все за 3 недели перебрал, все буквально. Я багажник оголил, голый. Я сажал в него и жену, и ее брата, и сын, и я потом сам сидел, сын ездил, но не могу определить в районе задней левой стойки этот скрип. И скрип на неровностях, когда вот начинает подвеска работать. Тормоза разобрал, все там подручник, где что-то может, глушитель, подвеска, глушитель, это шумовой экран, этот теплоизолирующий. Ну, все перепробовал, резинки подставлял, подсовывал дополнительно. Все, я уже стойку не хотел снимать, снял стойку, все нормально, ничего не могу обнаружить. Я уже думал, может быть, где-то кузов, точечная сварка, вот из разных же частей он сварен. Может быть, где-то, думаю, точно сварка отскочила. Вот эти вот части между друг от друга, значит, кузов играет и происходит скрип. Снял стойку, все нормально, поставил. Снял второй раз. Второй раз я снял уже. У меня были старые стойки с первого Дастера. У меня с 2012 года был Дастер, почти 10 лет. Я проездил 200 тысяч. Там я менял задние стойки, эти оставил я. Сдача металла. Они пустые, они не работают. Она не скрипела ничего. Вот поставил их, все равно такой же скрип. Поставил назад эту стойку. И вот уже все от безысходности. Просто я набрызгал силиконовой смазки в реактивные тяги с левой стороны. 3 тяги, 6 концов. Все я их обрызгал туда внутрь. Все, прекратился этот скрип. Значит, это все-таки реактивные тяги. Пробовал я еще вороток, но я подтянул чуть-чуть совсем. Какая именно тяга, я не знаю, но какая-то одна из 3. Вот теперь надо ездить, ждать, когда снова заскрипит. Смазка силиконовая, когда она? Я понимаю, смазка туда никакая не нужна, надо было хотя бы воды, но я уже все, мне уже это так достало. Я уже с утра до вечера с этой машиной, жена, да что ты не можешь, вон съезди к мастерам. Какие мастера? Такие же они, я приеду, скажут, надо ездить, слушать. То же самое я езжу, слушаю. И вот, когда я понял, что это реактивные тяги, все, теперь вот я буду ездить, пока она не вытрется, там эта смазка, скрип начнется, тогда буду в каждый конец по отдельности брызгать это реактивные тяги. И пока я дойду до этого, я определю, какой конец, и тогда буду снимать тягу, смотреть, не знаю что. Или это заводской брак, 30 тысяч пробег, сначала не скрипел, потом заскрипел. Может быть, не затянут. Я говорю, я до конца тянул. Я практически их не затянул. Может, я там градусов на 20 подтянул эти болты. Да еще ведь подтягиваешь. Автомобиль должен стоять в рабочем положении. На подъемнике их затягивать. Потом сайлентблок просто быстро разобьет. И яма на узкой, там особо тоже не подлезешь ко всем. В общем, реактивные тяги. Вот я стойку, значит, снимал когда.
Вот тут стойка, вот я снял. Сейчас я покажу. Вот в этом месте все время ржавчина. Как этот пыльник одевается, он вездыкает, все время ржавчина. Вот я на той стойке, я ее разобрал. Я вторую снял уже, правую тоже так же сделаю. Я все тут зачистил, покрасил. Сейчас вот она как хорошо выглядит. Но что я там еще сделал? Я, значит, вот сейчас покажу. Вот. Вот пластиковая, ну, из-под воды бутылка. Я ее сюда одеваю. На том я уже сделал. На той. И начинаю феном греть по кругу. И она обжимает этот стакан стойки. И очень хорошо получается, плотно. Вот. Я вам потом готовый сделаю, я покажу. А сейчас я хотел показать вам, обратить внимание, на Озоне я заказал опорные подшипники наших амортизаторов. Якобы СНР. Цена, конечно, смутила. Около 500, 480 рублей, по-моему, один подшипник. Вот, ну, заказал. Вот сейчас я вам покажу. Я с той стороны я снял оригинал. И я нашел им применение. Пусть даже они левые. Вот здесь на задней стойке они не работают. Они просто как прокладка служат, эти подшипники. Вот сейчас я вам покажу, которые прислали мне. Вот слева это который прислали. Вот упаковка его. Вот единственная. Вот видите. Ну все тут вроде голограмма. Вот я не знаю, видно ли. Вот она переливается. Номера. Ну вот одна эта этикетка. Ну вот справа лежит подшипник. Это оригинал, который я вынул со стойки. Вот эти как надписи написаны. Вот может быть сейчас будет видно. Вот здесь вот СНР, номер. Они написаны точками. А здесь вроде бы тоже аккуратно, но шрифт заметно мельче. И написано не точками, а обычным шрифтом. Я вот не знаю, видно ли, я просто и без очков плохо я вижу. Ну вот этот подшипник, и я когда его мазал, кстати, я сниму отдельный ролик, я покажу, как я их мажу. Вот, я пробовал мазать, у меня есть старые подшипники родные. Я мазал, сначала вот отсюда вылазит их родная смазка. Черная, но на ШРБ похож. Не черный, темно-серая. А этот вот подшипник, ничего из него. Я литол в него набивал, потому что я их поставлю назад, там он не работает, не крутится. Вот он на литол торчит. Вот. Я потом сниму отдельный ролик, я покажу, как я их снимал. И вот отсюда пошел сразу литол. Вот этот подшипник я мазал. Вот она еще там, я его не набивал, этот я вот только снял со стойки. Вот, это я его смажу и оставлю себе наперед. А этот я поставлю назад. Вот на левую стойку я уже поставил его. Вот, пусть он просто там стоит, и он не крутится, не работает. И, кстати, вот под эту шайбу верхнюю, где гайка закручивается, я вырезал две вот этих из брызговиков, вот спарку брызговики, я из них вырезал и вот подложил, я убрал этот зазор, потому что эта шайба, она не крутится, как спереди вместе с колесом, она стоит неподвижно, и здесь можно зазоры вообще аннулировать. Я, наверное, нет, показываю не так. Вот, и у меня сейчас зазора здесь нету, то есть люфта никакого нет. Вот, а сейчас я пока отключусь, и я когда нагрею феном, все сделаю стакан, я потом включусь и покажу, что получилось.